Всем привет, друзья! Это вторая часть игры Мотор Депот. И я приехал в город Серпов. Конечно, я здесь работаю. Получаю денег. Я так живу в Кряево. Так. Знаете мою машину. Давайте-ка рассмотрим нашу карту. Так, вот там Некраево видно. Короче, надо машину поставить просто. Там машину поставить, я так поеду. На одном грузовой автомобиле. На одном грузовом автомобиле. Ух. Ой, что это? Ладно, давайте-ка. Короче, я выпрошу у своего начальника служебную автомобилечку. Так, я ему позвоню. Короче, ребята, очень был долгий разговор по телефону с начальником. Вот этот вот грузовой автомобиль, он был в Лаптарах. И начальник на своей машине ездил за ним, чтобы... Вот я вот поехал. Поработать хоть чуток. О, ну еще и бензинчику, кажется, много. Ну, давайте поедем уже. Чего время-то тянуть? Поехали. Сегодня буду груз везти видоватого. Так, ой, чуть. Этот грузовик неуправляемый. Помню, мы когда-то с друзьями, когда были маленькими, когда нам было 9 лет, катались себе на великах по Серпову, когда раньше там жил. И теперь мы играем. Так. Так, стоп. Давай. Наконец-то мы поедем видоватого. Подождите, пожалуйста. Смотрите. Мы можем... Вот так. Вот такая вот картина. А вот у меня дома Микряева кошка и кот. Этот кот больше своей маме, та кошка. Мама его. И этот кот мой пьет из сиськи еще своей мамы. И я его не могу отучить даже. Ну, конечно, у меня времени нету. Вот сколько работы в селе и в городе. Мне некогда отучать от сисек. Он боже своей мамы. А он со мной сиськи пьет. Ладно, сажусь. Все, спасибо, Василий. Больше не надо. Угу. Да. Все, можно ехать. Так. Что я вообще не подал. Пипа-папам. Пипа-пипа. Все, теперь возвращаюсь в шоссе.
Блин, как это долго. Даже грузовику никто уступить не может. Ой, сейчас бьет меня эта шестерочка. Да нет, она меня не сбила. Ну хоть это норм. Все, я еду. Потом еще будет какая-то третья серия. Но не по Мотор Депот, а по Кар Симулятор Премиум. Или как там? Советкар Премиум. Не знаю, что этот ролик. Я быстренько всего лишь видоватого, когда приеду всего, там выключу ролик. Потому что запрещают мне. Так, быстрее. Так. Ой, на видоватого. Да блин, так машин много. Давайте, может, как-то вы будете нормально себя вести. А то я и так теряю контроль над этим грузовиком. Ему уже много лет. Очень много лет ему. То он даже почти не управляемый. Вообще был раньше этот грузовик начальника. Раньше это была кабина синего цвета. И начальник покрасил красный цвет. Он сказал, так красивее. Быстрей, быстрей. Ну пропускай же ты меня. Не хочет еще и пропускать. Быстрей до видоватого этого доехать бы. Господи помилуй. Господи помилуй. Так. О, нет. О, нет. Я потерял контроль с этим грузовиком. Мне не надо было такой грузовик мне выбирать. Это моя вина. Контроль теряю над ним. И все тут. Все, видоватого. Приехали. Потом назад поеду Микряева. Потому что я уже завтра выходной будет в игре. А так не завтра школа. Все.
Все, ребята. Всем пока.